любовь и верность, эти чувства людей сплочают ежечасно. А если дом укрыт от бури, то в нем царит людское счастье. Семья – надежда и опора, семья – поддержка и оплот. А если с верой и любовью, то не страшна череда невзгод. День семьи и любви, будьте счастливы вы, поздравляйте друг друга скорей, чтобы вам не страшны были темные дни, обнимайте любимых людей. Каждый день или час будет ценен для вас, дорожите семьей своей, не держите обид, пусть любовью горит сердце вас и ваших детей. Сегодня в день Петра и Февронии пусть дети живут в любви и гармонии. Пусть будет счастливая ваша семья. С праздником всех, дорогие друзья! Судьба. Здесь нас любят, примут и поймут. Это наши родные берега. За ошибки нас всегда простят. Будут счастливы от наших побед. Никогда и ни в чем не обвинят. И не Все это.